Вітаю, друзі. Ви на каналі Паралельні Світи. Мене звати Катерина Сташко, а На зв'язку з нами астролог Влад Рос Влади. Вітаю вас. І перш за все хотілося б з вами поговорити про бойові дії. Чи готова Україна припинити бойові дії в обмін на гарантії безпеки та чи готова надати статус російській мові державної і оновити діяльність церков РПЦ? Несу ж ці требування Російської Федерації ми розуміємо, туди воно все ісходить. они могут быть приняты только через референдум. Если народ так захочет, так, в общем, ну, судьба так бы, народа может решаться, да, то Зеленский проведет вот этот референдум, который, в принципе, его хотят, чтобы он провел. Но я думаю, народ не захочет, он не захочет не то, что сдавать границы и Донецкой, и Луганской области, и Запорожской, не признавать даже Крым. Поэтому, в общем, <сёк> все это дело движется к гибели. Ну и самое главное, что а, сейчас мы видим ситуацию, да, то есть, а, что как бы не хотела и не пыталась Российская Федерация захватить Краматорск, Славянск до конца года. И мы сейчас услышали, что Витков проговорился, что, в общем-то, на Мазии России он доложил, это Трампу, что все, Россия завоюет Донецкую область до конца года. Но все это вранье, абсолютнейшее вранье. Ничего этого не будет. Мы понимаем, что Зеленский, если сдаст Краматорск и Славянск в конечном итоге, он потеряет власть. Ни в коем случае нельзя не отрывать ни пятницы. Тем более мы пошли в контратаку под Покровском. И, как говорят некоторые товарищи, уже близки к завоеванию полностью литиевых земель. А это... Вот сейчас нефть и газ – это кровь большого бабла в мире. Лет через 20 литий будет самое главное. Поэтому мы отбиваем под Покровском все то, что Раша завоевала до этого. Литиевые плантации Украины будут возвращены. А будут такие, так? Вы думаете, что мы сможем… Я игровать? уверен, что да. Я уверен, что вообще в любом случае Украина победит в этой войне. Украина уже побеждает хотя бы потому, что эта война уже длится, если с 2014 года посчитать, больше 11 лет да, уже. А, поэтому, ну, слушайте, ну, мы, мы, мы видим, что ничего не может сделать агент Краснов, mm -hmm. а он же Дональд Трамп для Москвы. Он уже и так, и и сяк вообще, и так не будет санкции вводить, и так, и сяк. И вот все равно европейцы говорят, мы сейчас все равно ведем санкции, там, уже там, я уже начинаю путаться, то ли 18-е, то ли 19-е, и в любом случае они будут введены, чтобы экономика Российской Федерации уже окончательно и бесповоротно уже рухнула. Mm -hmm. Ну и мы сейчас видим, мы сейчас последний компонент, если они сейчас действительно закроют границы и как говорит Буданов, ну это, это было и по моим прогнозам, что они могут сейчас мобилизировать уже бесплатно народ, потому что денег нету. Mm -hmm. А надо как-то держаться, как говорил Медведев. Да. Если они мобилизируют свой народ на весну следующего года, то это будет крах, разрушение и уничтожение их Российской империи. Она развалится просто на запчасть. Другие друзья, ждите, вот, вот сейчас я говорю прогноз мой. Российская Федерация перестанет существовать в тех границах обширных, которые говорят, что у них нет границ. Вот теперь у них точно не будет границ. У них останется только Московия. И только в Москве вот, вот там и будет вот этот э, ажиотаж ненависти и ужаса. Потому что, например, ханты-массы от них очень легко отделятся, э, образуют Уральскую республику и будет плевать. Это будет Саудовская Аравия в Сибири. Понимаете, в Сибири будет очень мощное нефтяное государство им будет плевать на Москву. А зачем нам с вами делиться? Такая вот ситуация. Короче, Москва себя доводит до, до того, что было еще до Ивана Грозного. да, Вот, вот это маленькое, несчастное захолустье, да? mm -hmm. вот, которое находилось на каких-то очертаниях, в дальних берегах Киевской Руси. Слушайте, наверное, не стоило нам туда вообще проникать, если бы мы знали, что это монгольская орда, монгольская империя будет на нас потом нападать фактически. Все, все весь... Весь строй Московии, Московской Федерации, это связано с Лусом Улу джучи Она же Орда, это всегда уничтожение собственного народа ради каких-то непонятных вообще мистерий. Да? Вот захватить вокруг себя все и вся. Ну и я считаю, что это конец Российской империи. ГОЗМИ об этом говорит. И сейчас мы находимся в стадии, перманентной стадии, вот в сентябрь месяц у нас, а, значит, коридор луновых и солнечных затмений. Причем лунное затмение было очень кровавое, поэтому не случайно вот сейчас столько жертв, столько вот просто сейчас пенсионеров вот убили вот в Донецкой области. А, это, это да, это Рубикон этой войны, и расисты уже напали на Польшу. Дуже е, хочеться вірити в те, що ваш прогноз здійсниться якомога швидше, і тої країни сусідньої тих боліт не буде такими, як вони є зараз. Е, але все ж таки хотіли вас запитати: чи можуть поділити Україну на зони російську демілітаризовану і західну? Ну та з 2004 року у нас Пам'ятаєте, Глеб Павловський, який нині. Ныне... сдох, дорогие друзья, и слава тебе, Господи, видите, все этих тварей забирает ä, Господь Бог туда, на тот свет. Сейчас еще Маргариту Симонян с ее раком груди, там, ее муженька вообще вот этого ужасного армянина, который продался за бабки и, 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 все, и все время да, говорил о том, что... И вообще все эти армяне, да, то есть... А тут же Лавров, армянин, и как он ненавидит Армению. Это же это ж просто какой-то... Это сволочные, сволочные люди, которые там находятся. Да. А поэтому эти сволочи все ответят за, за всю вот эту неконструктивную деятельность, которую они организовывают против, значит, Украины и нашей страны. Вот. Поэтому я абсолютно уверен, что вся эта катавасия в конечном І тоді Да. Ви казали про те, що в нас такий цей період, так кривавий місяць був. І це був важкий час теж для України. Але хотілося б запитати, чи буде зараз РФ гасити по ТЕЦ? Чи є от небезпека для Київської ГЕС ще, наприклад, знову ж таки? Да, дійсно. У них очень большой план Бонапарта да з унічтожить Україну нічні унич... умі это, повністю унічтожить світ, газ, таплення. Все, вот просто чтобы вообще, э, ну, Украина капитулировала. И вот у них такая большая задача стоит, Получается. но я думаю, она, она недостижима конечно. в конечном итоге. Все равно мы вынесли самый опасный 2022 год, когда они начали по нам стрелять после того, как мы взорвали Крымский мост, это после 8 октября 2022 -го года. В 2023 году они ничего не смогли сделать нам, в 2024 ничего. Вы можете представить, мы в 2025 году проходим все лето без отключения света, хотя действительно летом нужно и кондиционеры включать там и так далее. И вообще у нас последний год нормальный. Угу. Поэтому, что бы ни делала Российская Федерация, да, могут быть какие-то верные отключения, особенно в таких областях, как Одесская, там, Харьковская, вот, и, наверное, самая сложная там могут быть ситуация. Ну а в целом вся Украина, я думаю, будет... І, зі світом, і з газом, і з касом, і затопленням Росія вперше за весь час повномасштабного вторгнення вона змогла влучити у Кабмін. І скажіть, як думаєте, чи можна це розглядати як сигнал від Росії, чи це просто така ну неочікувана ситуація була? Це стопроцентний сигнал що це дійсно була ракета Іскандер. А Искандер летит, летит, очень точно по заданной траектории. Поэтому мы точно можем понимать, это как не первый раз. Они там по банковой глупости, в прошлый раз они промахнулись, и там погибли люди где-то полгода назад. А сейчас они показывают, что Зеленский уходил. Это знак Зеленскому. По, пока что все, мы тебя убьем в любом случае. Если что, мы тебя прикончим. Да, давай сворачивай всю ситуацию. Да, наш чувак, агент Краснов сидит в Нью-Йорке, он полностью за нас, никаких санкций против вас не вводит, он перестает даже ПВО для вас теперь производит. Вы не сможете зиму отбивать ПВО. Буквально сейчас, два дня назад, было принято решение, что ПВО теперь не будет Америка поставлять нам в Украину для, значит, то, что касается систем Патриот. Но, слава богу, есть у нас немцы, есть арести, будем отбиваться арести и немцами. Слава богу, что Мерц уже четко, четко говорит, что преступник сидит в Москве, неважно, кто он, инкарнация Лили Путина, первая, вторая, третья, потому что мы видим а, с Лукашенко худой Лили Путин, а, значит, на Аляску какой-то а, смешной Лили Путин, а в Пекин какой-то такой надутый Лили Путин ездит, понимаете, в чем дело. Их как-то очень много, этих Лили Путин, и непонятно, что с ними будет дальше, но в любом случае... Мы понимаем, что это конец Российской Федерации. Всегда в ГОЗМИ у них сменяются правители. А, конец их истории, путинский режим, он оканчивается. И у нас есть три, три темы. Сатурн всегда, когда появляется в нулевом градусе Овна, он как-то меняет ситуацию войны. И вот сейчас он был в мае месяце, когда в мае месяце Зеленский приглашал а, «Выходи, подлый трус», а, значит, в Стамбул, тут не вышел, да, тогда могло все закончиться. Теперь лимитированная зона сентября, именно Сатурн пересек нулевой градус Овна 1 сентября, а то есть как бы показывается о том, что нужно либо сейчас завершать, и Дональд Трамп мог бы все сделать, чтобы все-таки какие-то санкции все-таки вести против Российской Федерации. Он ничего не делает. Мы понимаем, что Дональд Трамп висит значит, под делом Эпштейна, да, то есть у значит, полностью на Аляске, полностью передал весь компромат на Дональда Трампа один из двойников Владимира Путина. Понятно, что настоящий Путин бы никогда бы в Аляску бы не приехал. Да? Теперь Дональд Трамп понимает, что он ничего не может сделать против Российской Федерации. Да? И поэтому он уже усмирился с тем, что он никогда не получит Нобелевскую премию мира. Ну и следующий у нас поворот Сатурна в зодиакальный знак нулевой Овна. Он входит, дорогие друзья, 15 февраля. А год змеи заканчивается 16 февраля 2026 года. Это последняя возможность, есть вариант да, закончить горячую стадию этой войны февраль 2026 года. Если и этим не воспользуется Дональд Трамп, да, а все говорит о том, что он до конца своего срока не досидит. И как бы не хотелось бы, а, значит, э, ему реагировать на компромат со стороны Российской Федерации, где он спался с девочками, да, то есть с несовершеннолетними до 18 лет, и весь этот компромат ему был предоставлен на Аляске, да, то в конечном итоге он, он все равно не сможет остаться, потому что сейчас против него будет еще судебные дела по Эпштейну, и будет доказательство, что он действительно спал за многие тысячи долларов с несовершеннолетними. Поэтому Дональду Трампу, у него даже асцендент а, в, находится в 30-м градусе льва, это секс-скандалы, это невозможно досидеть до своего срока, это еще и градус убийства, который, кстати, я предсказывал. Ну, а вы, дорогие друзья, можете полностью составить свою натальную карту рождения, узнать свою судьбу. Ссылочка под описанием этого видео. Есть мой сайт latros.com.ua, если вы на ссылочку не заходите. Да? Ну а по вайберу, по WhatsApp плюс 38 063 524 три 24 всегда можете легко со мной связаться. Е, ще звісно, що ми продублюємо все під в описі під цим відео, але мене от не відпускає ця історія з Трампом і 15-16 лютого, так цим періодом. Тобто, є реальна можливість така, що до кінця цього року Трамп піде зі своєї посади, особливо от на цьому періоді. Да, от е, я всіх і Хто підписаний на мой канал, підписуйтесь на мій канал на канал Ютубі Влатрос, е, хороші просмотри. полторы <серебряных>, серебряных кнопок, да, 150 тысяч подписчиков. А поэтому там, да, там такая вот ситуация, что февраль-март месяц, Дональд Трамп может полностью ему импичмент быть выдвинут, а, либо его убьют, и уже даже на руках трупные пятна начали появляться у него, либо по своей сложной ситуации, из за звезд он может даже а, и неожиданно уйти из жизни. Поэтому угу. у него очень плохой период, 2026 год, как только начнется. Вот. Поэтому там вообще полная жара, там убойная ситуация для него. Но, а для нас самое главное ждать, что вот, может быть все-таки в феврале горячая стадия все закончится. Ну и самое главное, загнется экономика Российской Федерации, а когда нет экономики, ну ты хоть что делай, хоть не делай. Даже тебе сейчас Китай выделил деньги. Для вас, дорогие друзья, я могу сказать инсайт. Китай полностью сейчас будет спонсировать войну в Российской Федерации. Нас полностью спонсирует Европа, да, мы защищаемся благодаря Евросоюзу, а Китай будет все делать, чтобы Российская Федерация и дальше нападала на нас. Вот, вот такой глобальная война, мы находимся в этом эпицентре. Мы на самом деле являемся прокси западного мира, а Россия является прокси стран юга, да, или как uh -huh. они называют. Uh -huh. да. До речі, щодо до России. Мы уже говорили про то, что э, сам Буданов сказал, что есть риск новой мобилизации, так на РФ. Чи, э, можем... Деньги ж заканчиваются. Ну это да, это великая. Просто нет чем платить, просто бабла нету, понимаете, дорогие друзья. Поэтому придется закрывать границы. А вы думаете, для чего? А, Сейчас создал, создан мессенджер Макс и запрещены все остальное чтобы невозможно было делать такие демонстрации, как это произошло в Непале, понимаете, где поубивали всех и сожгли жену там какого-то там правительства, да, там премьер-министра, прям в вот, вот такого вот они не хотят допустить в Российской Федерации. Угу. То есть кордоны реально целком возможно, что может закрыть... Под это сделал Макс, если кто не понял, или Мах по-разному там. Щодо світла, ми з вами вже говорили. А щодо ще опалювального сезону, чи може Україна під час цього опалювального сезону лишитися без газу? Я думаю, з газом у нас все буде в порядку, газосховище зараз вже дуже сильно все набрано. І яка не була зима, а ця зима, кстати, буде сложна. Тобто, щоб були дуже теплі до цього зими. Я прогнозую, що январь, февраль місяць можуть бути. Ще... сильные там недельные двухнедельные сильные морозы вплоть до 20 градусов, вот поэтому оно а уже на этот газ э, и особенно тут э, январь может быть довольно-таки опасным для этого для нас, но я думаю мы, вы, мы выстоим самый был опасный год это 22 второй mm -hmm. и той зимой мы все выстояли как бы они нас не уничтожали там это и но ну, у них понимаете это шизофрения полная они поднимают ставки они хотят тактическим ядерным оружием ударить по нашим мостам через Днепр. Тем самым они хотят как бы завоевать полностью левобережье Украины, чтобы у нас не было логистики через Киев, там, Запорожье, там, другие города, чтобы уничтожать все наши мосты. И вот такая ситуация у них на ум может прийти в октябре месяце, потому что именно Марс, планета военных действий. Ужаса да, в соединении с черной луной – это яд, это просто ужас, это негатив, это адское явление. Да. вот У них в 20 числах октября может что-то такое созреть. 20-е числа октября – самые опасные для того, чтобы ну, шизофрения Российской Федерации уже в полном своем не знаю, сегменте как-то развилась и даже достигла высоты. Тому друзі, обов'язково в 20-х числах жовтня, в першу чергу, в принципі, завжди треба дбати про свою безпеку, не нехтувати повітряними тривогами, але запам'ятали, що 20 двадцяте жовтня і ці от... третє, два четверте, двадцять як якраз повне себідні, дає сонцевої зак смерті Скорпіонда і там Скорпіоночі Сімвол Сім смерті розрушення, от саме опасне ситуація, которої. Яка може как бы, для нашої сторони бити і это время, да і сіли зла просто ну конвертіруються в большої масштабні э, вот я би так сказати, але все ж таки, ми вистоїмо, Ми зможемо є ж можливості захистити мости, навіть ті ж самі, як ви кажете, що у них є ідея фікс відрізати лівобережжя і зруйнувати мости. Ми впораємося, ж ми ж все зможемо захистити. Да, у нас все-таки будет оставаться система Патриот, будут баллистические ракеты отбиваться, российские системы АРСТ. Ну и говорят, чтобы уничтожить Москву, нужно не то, что одно тактическое ядерное боеголовка туда попала, а несколько, чтобы вообще они просто были созданы для... еще в Советском Союзе ну, для того, чтобы отбиваться от всяких ядерных бомб. Да. Mm -hmm. Тому я думаю, можуть бути якісь мости розрушені, але в цілому будуть сохраніли. Mm -hmm. А скажіть, які е, міста е, на наступному тижні, от якщо говорити вже про не про жовтень, так а про найближче майбутнє на наступному тижні, які міста е, будуть найбільше потерпати від ворожих обстрілів? Ну передусім, дуже опасна ситуація в Дніпрі, в Дніпропетровській в в області, дантом там, там, це може бути? А, Такие города, как и Кривой Рог, и Каменская, да, вот такие сложные ситуации. Это может быть Одесса, по Одессе. Больше по Одесской области, чем по самой Одессе, особенно там Болград, Измаил, Рени там порты какие-то, Черноморск вот туда может лететь. А, значит, также у нас очень серьезная ситуация по Сумам, В Сумской области, там могут быть там, всякого рода канаток, там Харьковская область тоже могут быть, там особенно Чугур, туда может что-то лететь, да. Житомирская область, могут быть всякие неурядицы с нашими атомными станциями: Хмельницкая, Рувинская, да, то есть южноукраинская, да, то есть вот туда может тоже наноситься всякие повреждения, удары. То есть они просто хотят нас заморозить этой зимой, В очередной раз, дорогие. мы же понимаем, что в очередной раз у них ничего не получится. Ну, и может идти, конечно, на Западную Украину, особенно Луцкий неблагоприятен, да, может что Львовской области доходить, да. А, могу сказать, что куда не полетит на этой неделе, это на Черновицкую и Закарпатскую область. Наверное, там все будет. Uh -huh. А чьи, до речи, загрозы в для Днепрогэс? Да, да, вот Днепр, Днепрогэс, вот сейчас туда. И, кстати, сейчас коридор затмений вплоть до того, что может радиация появиться в Запорожской АЭС. Там. Вот. Uh -huh. Мой прогноз бывает, со всякие там вот эти нервно больные, тихо помешанные ведьмы говорили, что может летом что-то произойти на Запорожской. А я говорю, что в общем все нормально, не слушайте тихо помешанных, нервно больных ведьм. Особенно самое главное с большими губами и сиськами. А да. вот сентябрь опасный. Вот тут же сразу директор МГТ обеспокоился, тут у нас... Видите, весь мой прогноз был, я давно уже говорил про сентябрь месяц, коридор затмения, и сейчас действительно Запорожская АЭС Наиболее опасная вот такая вот ситуация связана с тем, что вот сентябрь-октябрь это очень такая сложная ситуация, может действительно а, быть чрезвычайная ситуация, хоть это не будет как бы Чернобыль, но может быть повторится Фукусима, если помните, там да. в 2011, по-моему, год, да, была вот такая вот сложная ситуация. Mm -hmm. Будемо сподіватися, що не буде такого повторення. І наостанок хотіла хотіла ще запитати про те, що ЄС хоче заборонити видавати шенгенські візи росіянам. Чи можливо це дійсно до того, що наоборот що деякі країни будуть в тому числі Словакія да, Франція. А Италия будет а, все-таки предоставлять шенгенские визы, а, Испания, да, то есть, вот. а, и чтобы не делали и запрещали одни северные страны, включая балтийские страны, Германию, Швецию, Норвегию там или Британию, которую против этих всех подняла, но ну, вот южные страны и дальше, в том числе и Греция, могут выдавать россиянам, но особенно сейчас усиленно будет это выдаваться через Словакию, да. Потому что там ФИЦу дали в очередной раз взятку, бабло, чтобы все россияне проходили через Словакию и имели визы вот такие долгие, да, там на два, на три года. Mm -hmm. Да, и самое интересное, есть враг, значит, для Украины в Европейском Союзе, который полностью перешли, значит, вы даже будете смеяться, какая-то страна вообще на сторону Российской Федерации. Yeah. Я не готов... Все, все, все санкции снять, отдать все бабки, которые им принадлежат, дорогие друзья, это Бельгия. Бельгия. Бельгия по стороне Российской Федерации. Они готовы отдать им все деньги, которые у них лежат там, 300, по-моему, миллиардов евро, да, то есть на их счетах. И они первые чули, значит во всем Евросоюзе, которые готовы снять все санкции с Российской Федерации вместе, дорогие друзья, извините меня, пожалуйста, Джорджи Милони, Италия, вот так. А от а, а чего раптом, взагалі, чему так поменялась риторика, чему, чему Бельгия? А вы знаете, просто есть продажные люди, просто всегда можно кого-то купить в Бельгии и в Италии. Вот эти две страны, еще Испания на стороне Российской Федерации. Просто и Греция. Вы же понимаете, почему Испания говорит, а зачем нам повышать там до 5% э, значит, э, ВВП, да, то есть, э, ну, чтобы мы отдавали на какие-то военные нужды. У нас как было 0,5%, так мы и будем делать. Мы далеко. Вот. Кто на нас и нападет, то это Марокко, либо наркокартели да, марокканцев. Максимум, что они могут напасть на Испанию. Но на надшибе находится, граничит только с Португалией и Францией. Че? А, поэтому есть продажные люди в Европе и самое странное, что у нас столица Евросоюза находится в Брюсселе, а Бельгия, вам по секрету скажу, она полностью на стороне Российской Федерации. Посмотрите, вот голландцы нам все дают, предоставляют, там датчане нам все дают. Вы слышали хоть раз, что Бельгия что-то предоставила нам военное вооружение? Я не слышал. Слушайте, у них есть бабла много во, все, во всех этих брюссельских банках, которые могли просто передавать деньги нам на военный помощь. Бельгия да. ноль. Так. Это я вам инсайд даю, дорогие друзья. Иногда Влад Рос делится инсайдами, которые исходят из самых-самых э, больших резиденций Брюсселя, в том числе, да. Они говорят, что Брюссель настроен отдать все деньги Российской Федерации, все вот это арестованные деньги, которые там находятся, и вообще они хотят крутить бизнес значит, с Российской Федерацией. Точно так же, как это делает Австрия, да? точно так же, как делают другие страны Европы. Ну, вот, вот такие есть страны, ну, изгои, я бы так сказал, Европейского Союза. Да. Ну, а поляки вообще удивлены, как это так по ним начали летать дроны. Вы же так ненавидите украинцев, вы там высыпаете зерно, а к вам летят российские дроны. Следующими будете вы. Дякую, влада вам і за розмови, і за інсайти і за ваші прогнози, які дуже сподіваємося, здійсняться саме позитивні для України. Ну і друзі, чекаємо від вас вподобайок та відгуків під цим відео. Підписуйтеся на наш канал і на нашого гостя. Усі посилання будуть в описі під цим відео. І не пропускайте нові випуски. Бережіть себе та донатьте на зесу.